Мы сегодня находимся в стенах замечательного штаба татар. Ильнур, расскажи, какой раз ты сюда пришел и как ты узнал о штабе? Я хожу уже сюда больше года, с прошлой осени. О штабе я узнал через свое землячество МГТУ имени Баумана. Там выкладывались мероприятия штаба, классические Якшембер Яшлер Киче. Вот, но я стеснялся туда идти. И поводом прийти сюда стала игра «Что, где, когда» в Доме национальностей. Мы в ней поучаствовали и потом пришли сюда. И с тех пор я узнал о такой душевности штаба, о том, что здесь собираются очень теплые компании, и начал приходить сюда. Мы вырвали, честно сказать, Ильнура из середины горячей игры в компании красивых девушек, татарок, которые собрались также с нами в штабе татар. И я считаю, что нужны людям не только формальные посиделки, так скажем, в галстуках, но и вот такое неформальное общение, а особенно среди молодежи. Как ты считаешь, что нужно людям, чтобы не стесняться прийти? Многие ведь слышат о штабе татар, но им страшно, они думают, я приду туда совсем один, что я там буду делать, кому я там нужен? Как вот это перебороть? Вообще, на самом деле, я считаю, что прийти куда-либо гораздо проще с человеком, который уже там был. Для этого и в том числе для этого созданы землячества при вузах, чтобы они популяризировали татарское мероприятие в Москве и в штабе, на разных площадках, и звали туда первокурсников, которые только приехали, которые еще не сориентировались в Москве. На самом деле вот это кураторство, оно очень помогает. Да, безусловно, о штабе татар многие узнают и из землячеств в университетах и вузах. Я так понимаю, тебя привел друг. А многих ли ты сам привел в штаб? Это сложный вопрос. На самом деле я пытаюсь агитировать членов своего землячества в штабе, но я сталкиваюсь с одной проблемой, я не знаю, откуда черпать первокурсников, которые поступили и не знают, что вообще есть штаб, что существует землячество. Это такая проблема, с которой сталкиваюсь. Да, я тоже считаю, что много выходцев из Татарстана и других областей, где проживают татары, поступают в вуз, но они сразу же начинают скрывать свою идентичность. Никто не говорит: «О, ты татарин? Пошли соберемся, пошли обсудим». Там никто не узнает, откуда они родом. И, соответственно, вот хороший вопрос, как найти своих земляков среди толпы других жителей нашей прекрасной страны. Спасибо за интересное интервью. Спасибо. Мы познакомились буквально минут 5 назад в штабе татар. Расскажи кратко о себе. Как тебя зовут, откуда ты родом и как узнал про штаб татар? Я из города Ижевска. Меня зовут Айгуль. Мне друг посоветовал сходить сюда, вот. Я решила, почему бы и нет. Ты сегодня первый раз или первый раз? И как твои впечатления? Что ты думала о штабе татар до того, как ты вошла в эти прекрасные двери? Вообще, я очень стеснялась идти одна, потом вот познакомилась с одной девочкой, и мы с ней решили пойти вместе, так как она тоже первый раз. Вот. И вообще здесь прям очень атмосферненько, уютненько. Мне прям нравится. Вот. Я думаю, многие, когда слышат о штабе татар, боятся. Особенно, если их не позвал какой-то друг, а они сами где-то узнали, вычитали. Им страшно приходить. Но мы видим, что это совершенно не так. Ты придешь сюда второй раз? Да, обязательно. Обязательно. Ты, наверное, учишься в вузе в Москве. Да. Есть ли в ваших вузах какие-то общественные организации, татарские землячества? Честно говоря, я учусь в университете имени Плеханова, вот, и, по крайней мере, никто не рассказывал мне о каких-то таких группах. Если ты узнаешь, что они там есть, ты будешь их посещать? И что ты ждешь узнать там? Может быть, тебе нужны кружки татарского языка, может быть, просто аралышырга киряк, дуслар белян, танышырга и так далее. Я была бы очень рада, если бы у меня было бы такое сообщество, вот, так как я татарский не очень хорошо знаю и не очень хорошо разговариваю, вот, поэтому для меня очень интересно как изучение его, понимать всех, узнавать что-то новое в Татарстане там. А была ли ты в Казани сама? Да, много раз. И как тебе город?
Недавно там построили же набережную новую. Вот. Я очень хочу туда съездить, так как на этой набережной еще не гуляла. И как бы сам город Казань такой, типа, как, ну, родной. То есть сама Россия из Удмуртской республики, у нас немножечко там другое. Вот. А там, в Казани, каждый раз, когда мы туда приезжаем с семьей, вот это вообще само то, что там разговаривают все на татарском языке, это вот очень приятно и на душе тепло становится. А когда вот узнала о штабе татаров, я такая, блин, надо обязательно сходить, это все-таки родное. Вот. Я в штабе татар сегодня присутствовал, за всеми наблюдал. А вот нашим зрителям, наверное, интересно, что здесь есть, какие здесь люди. Можно ли здесь встретить свою первую любовь, например, ну или не первую? Честно говоря, не знаю насчет первой любви. Тем более в нашем возрасте здесь же почти все студенты, так что, мне кажется, большинство уже есть первая любовь. Вот. А так, я со многими людьми уже познакомилась, очень интересные люди, занимательные. И как друзей найти, да. Насчет каких-то отношений, без понятия. Да, штаб татар, он располагает к знакомству. Люди здесь открытые, приветливые, они всегда поддержат и помогут. Сегодня у нас в гостях Рузаль, он приехал к нам из родной Казани с тем, чтобы рассказать о своей организации «7 поколений». Здравствуйте, я Рузаль. Наша организация называется «7 поколений». Мы занимаемся популяризацией генеалогии, популяризацией татарских родословных и, в общем-то, на платной основе предоставляем услуги по составлению истории семьи и других услуг. Я сам не так давно занимался поиском информации и составлением своей родословной, но, к сожалению, сегодня очень мало людей, которые разбираются в этой теме и готовы помочь. Расскажите, много ли у вас конкурентов и как вообще пришла идея начать себя найти именно в этом деле? Потребность в родословных сейчас, на данный момент, в настоящее время, она довольно-таки... Тема родословных цен популярна, и есть потребность у рынка. Очень много людей на сегодняшний день хотят изучить свою родословную. И это не старшее поколение, не пенсионеры, не 60-летние бабушки и дедушки, а именно молодые люди, 30-40 лет. Это те люди, которые хотят оставить от себя след в истории и хотят, чтобы история о них не терялась, и история про их вообще род, про их родителей, про их бабушек и дедушек осталась и передавалась из поколения в поколение. Очень радует то, что на сегодняшний день есть меценаты, есть предприниматели, которые вкладывают большое количество усилий, чтобы организовывать площадки для популяризации всей этой темы. Мы, в свою очередь, участвуем в популяризации всей этой темы как раз-таки и бесплатно даем консультации также для бабушек и дедушек, если они, допустим, приходят к нам в офис, и мы не против пообщаться, дать совет. Сегодня мы встретились в штабе татар, и здесь была очень интересная лекция на тему родословных. Я, как зритель из зала, наблюдал за тем, как Рузаль рассказывал о своей деятельности. И можно подумать, что тема неинтересна. Но, как Рузаль уже отметил, интересуется этим молодежь. Это новая волна, я ее назову так. И все зрители, все участники принимали активное участие в процессе, задавали вопросы, отвечали на вопросы. И, казалось бы, тема не самая популярная, но многие в ней разбираются. Кто-то знает одно, кто-то знает другое. Скажите, что вы думаете необходимо сейчас нынешнему поколению? С чего надо начать? Нужно начать с того, чтобы сохранить свою историю. В первую очередь нужно знать, кто ты и от кого ты происходишь. Для того, есть такое страшное слово в сегодняшнем у нас языке манкурт, и не нужно ему уподобляться, потому что это человек без имени. Если ты не знаешь свою историю, у тебя нет будущего, у тебя нет имени, ты не понимаешь свою принадлежность к тому или иному
чему-то. И эта тема родословной и тема истории, она объединяет, консолидирует. И это сейчас очень значимые составляющие для татар в современном мире. Нам нужно всем объединяться для того, чтобы сохранить свои традиции, свою культуру, свои обычаи и в самую первую очередь свой язык. Есть интересная повесть у Чингиза Айтматова «Пустынный полустанок». И вот как раз там он рассказывает историю манкуртов, людей, которые остались без своего прошлого, они не знали, кто они, им это было не нужно, не интересно. И постепенно они забыли, кто они есть сейчас, и они стали подвластны окружающим. Я считаю, что очень важно поддерживать память о своих предках, и ваше дело благое. Спасибо большое. Вам за то, что дали такую возможность рассказать про это. И отдельно штабу татар, и отдельно Рустаму Фаизовичу, которые сыграли существенную роль в этом. Мы не против рассказать все это, популяризировать все это. И если это еще и интересно нынешней молодежи, это вдвойне приятно и отрадно от всего этого.